Ребятки, уезжая, Надюха будет и скучать, плакать горькими слезами и жалеть, да. чтобы мы не сделали трансляцию с донатом. Не плакать и жалеть. Надя, как ты провела день рождения? хорошо. Это был лучший твой день рождения в твоей жизни? Ну, я бы тебе лучше. Лучший день рождения был, как моя Толя живой была. Было быстро сообразила, я... что сказать. Не... А я... Что це... я быстро сообразила. А сейчас, да, хорошее донарождение. Но у меня в пятницу будет второе дома. Ну, там же ты оторвешься. Чего это я оторвусь? В машине с Надей еду. Вывожу Надю. На люди. На люди. Вот надо звонить. Вот, блядь, никак не назвонится. Коля. А -а -а. Мені заказала Свята вчора вечір, звінки, може, подзвонила. А в тебе ти от шорти еска, а футболка? С вона там один район. Да? Ну, це треба mm. чорний. Обалденний. Вона попросила чорний для сина. Ну вже ж кажу, Світля, аби ти раніше, ми ж там були. Ну тоді Коля, хай я сказала, хай Коля висилає. Костюмчики класні. Так, да, чорний вона просила, теж еска. І от футболочка, ти ще себе взяла футболку, хороша? Я взяла, так. Да. Точно такий, як у тебе. Ну, Він теж такий. Він в неї син такий, як ти. Mm -hmm. Тут вже Коля хай я вона, вона гроші вийшла, вона дідічку вийшла, а Коля тоді хай на мене висилає, я заберу, вона приїде до мене, я отдам. Ну ти хоч ту, душу, приїхала? Тут. Хорошо, приехала, Как душу отвела, як не может понять, что к чему я клоню. Дума, Ой, дума, к чему я клоню, чтоб... Там ничего, даже не... но, и, но не... Если, а если бы ты не приехала? Вот если бы ты не приехала? Ничего, дома была. Дома была. Да, я бы не приехала, была в доме. Ну лучше, что ты приехала или что? Ну лучше, конечно, что я приехала. Ну а чем лучше? Ну не знаю. Ну вот не знаю я не могу тебе сказать, чем. Ну, круче. Ну, теперь Надя в субботу там уже догонит, что не догнала. Ну, ну, она, она, себе... сюда, она сюда приехала для камеры, а там для души. Как ну, гепно, да, блядь, вот гадкий да, стакан. Как да, да. палец. Вот зачем ты? Вот, зачем ты? Ой, так, ой. Ой. А бывало, Надя, что ты напивалась и прям рачки ползала да, пошел. Вообще... вообще. не рано? У меня да, было не... такое, я не валялся под подъездом пьяный. Нет. Не мог зайти на карачках и а лез по, по, по ступенькам полз на карачках в квартиру. Серьезно. Я знаю, это было. с, с Витя, да. когда, кстати, да, Витя, да. жалко, мы с ним лежали в больнице. Кто не знает, Витя, это мужчина, он арендатор, он такой крутой мужик, дом шикарный. Он жил с Тамилой с женой. Они у меня были в гостях. Мы познакомились, когда лежали в 21-й инфекционной больнице. И потом он пригласил меня в гости. Так вот, понравился ему. И я их пригласила, а потом жена умерла у него. что а же случилось? Ну, у нее а что-то не было с кишечником, какие-то спайки, не знаю, что, ну, в общем, она умерла. И а это... Я это так... И я тогда так набрался, а пили мы с ним коньяк с... Как, виски с коньяком, че? виски с колой, че, не знаю. Но ты же лежал вот там, вот там где-то под ну так, ты на приступках поднялся, там лежал. Боже, я звоню до Коли. Коля, я говорю, пиди, забери его. А ведь ты включил, ты же включил пейд трансляцию, реально. И главное, я звоню, то ведь ты бати. Надя, Надя звонит. Я до Коли. Коля, я говорю, поедь, забери его, он лежит под подъездом. Хай бы лежал еще. Да так, хай бы лежал. Ой, все под подъездом. А в хаті що ти А в что що ти творив? На полу. <laughs> ну, то бывает Куда? так. Куда? То... Давай, под Куди? машину, блядь. Біжись. То у меня такая, бывает когда? редко когда напіваюсь, а. от мені прям, ну, такое бывает ну, редко. У меня не прям да, да. не разу, не ригала, что не ригала, нікуди? Что серьезно? В жизни не напивала, что прыгала? Нет. Ну, значит ты крепка просто, ты дохера. Ну Но пила не... пила ты хорошо. Могла выпить много? Нет, не могла. Я, я выпью сколько хочу, а чтобы мне крепко я пила, да ну ты что. Нет. Как это может быть? Не... Ну а зачем? Ну, ну зачем? Зачем напиваться? Чтобы... Чтобы рыгать. Что ты за удовольствие? Нет, ну бывает люди, да, пить, ну знаешь, рыгать. вот пьешь, пьешь, и как бы тебе нормально, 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 а потом оно тебя догоняет, и ты понимаешь, что все, или ты вырвешь, или ты будешь лежать пьяный, голова будет крутиться, все будет подходить, тошнить, что ни разу не рыгала. Не, не рыгала. Стану не ну, Недагар как свидетельствует по-другому, зрители из недогарок. Ну, свидетельствует по-другому, говорят, что рыгала. Ползала по селу. Ну, мне писала тетка, говорит, <с incendiary> мы давно знакомы. И Толик, когда был, они вместе, говорит, рыгали, ползали ой, по селу, ой, рачки напивались. Ты, ты, хоть Толика не могла трогать. Да ну ты что? Ну, да что вот Толика трогать? Не, трогайте, трогайте пожалуйста, Толика. Какая ты дурочка, тебе так писала. Господи, просто. Они у нас славились сели тем, что она была повариха. Он... А он кем работал? Механизатор? Никем. Механизатор? А, ну что-то вот говорили, да, mm -hmm. чеф Полер, mm -hmm. она была mm -hmm. на mm -hmm. кухне, говорит. Mm -hmm. И они славились mm -hmm. тем, что, говорит, mm -hmm. и ползали mm -hmm. по селу, говорит. Сейчас нам Это у нас ресторан Поплавок, Надя, видишь, он то круглый? Вот он еще с Союза, видишь, что такое круглое над речкой? Это ресторан Поплавок называется. Он открыт был именно как ресторан еще 68-го, что ли, года, не помню. Интересная там кухня, интересный вид, интересный вообще ресторан. поплавок. Ми там сали з Ізраїля приїжджала. Mm. Це що за всі ви там були? Так, да, яка потім мене обсирала. Що Ігор заказав? Що Ігор заказа. судака, що там не судака, так, а сітера, сітер. Да. Ігор говорить, я думала, це саме скромне. Я говорю, та сітра взяв. Цілого. <реш> <реш> за пічу. По скромності. Ага. Потім виходить такий, іди блядь, вже випивши, і каже, Самвел, іде смістер, Самвел. А куда ее теперь? <laughs> Это трамвай. Так все разошлись, а ты знаешь. Да не я, нет, там Машлюк помог ее да? пройти. Маслюк помог Гаврилом не знаю. Но я не стал бы телепаться, здрасте. И потом... <как> Главное, что все, я и туда, и сюда, и привез, и увез. И подарки. И подарки сделал, и в ресторане потом тоже пригласил. придать И обосрала. Пиарилась баба. Так, у нас красный стоп. Пиарилась баба, что ты сделаешь? Так бывает. Уже я уже буду сегодня вечером в маслиненом садить на казалось. Ты заскучилась за масик? Конечно. Конечно. Ты не думаешь, что это был человек в прошлой жизни? Масик? Да. Честно думала так никуда. А ты веришь, что так что жена, Допустим, до, до душа мужа твоего не могла вселиться? Это не толик. Ну, бывает переселение. Да. А если бы ты точно узнала, что вот в нем душа твоего мужа? Ну, вот, допустим, что? узнала бы. Ну. Вот, допустим. Ну. Вот ты узнаешь, у тебя Бог прям говорит, что, ну. что в, в нем душа ну, твоего мужа. И чтоб ты делала. делала? Ну, чтоб ты как бы ты изменилась что-то. Вот. А а а ну, чтобы ты спала с ним, брала а а он спит за мной, он спит, не, он спит. ну, он по, спит по он спит, по -по он спит, потому, он спит, вот до, до спит, <laughs> <laughs> да, и до утра спит, он спит, он спит, он спит, он спит, он бы он спит, он спит, он спит, он спит, он спит, не, шучу, конечно. Не, ну ты типа, допустим, вот уезжала, поставляла бы его, если бы знала. Или с ним бы ездила, забирала. да? С ним бы ездила. Толик, ось дивись, а он бы сидел и плакал, блядь. Надя, что ты творишь, блядь? Мяу, мяу. Плачет Надя. Ничего, Масик, ничего, Масик. Это мои Надя, друзья, это мои друзья. Надя ничего не творит, ничего. И Надя, вот там в голове ничего нет противозаконного. Ну а что, а что а для тебя противозаконно? Ну, ну Если ты что? про секс мечтаешь, это же не противозаконно. Нет, а я не мечтаю про его. Я все... а, а это противозаконно? Я, я. Ну ты... давай начнем. Это противозаконно? Я этим не болела. Хорошо, ну, при это при... ну это ты при жизни, это историей не болела, и может другим мне... бы болела. Нет. Ну зачем ну, с... не за Оскаром болела? С кем? На язык облизала. Блять, я, я этим не страдала, <свят> <свят> Облизалась, блядь. Это до ну Там же страдала за этим <свят> Оскар. <свят> я страдала. А, что Вин... я... а, а, кто же тебя не страдала заставлял бегать туда с кухни? Я не бегала. Под сопку. Прекрати, ну вот тебе, вот на на с Ану, давай, про с давай, давай про кого с другого. Побалакай. Давай про кого-то другого Кто пособки этим занимался? Давай про кого-то другого Про кого? Давай. Давай, давай. Ану, про кого Скажи хочу. про кого, давай, давай, и так давай. давай. Ты веки, а Ну я с тобой иду, я про тебя балакаю, мне интересно тебя вывести. не ты про Надю балакаешь. Ой, ты скучаешь за мной, скажи честно. Как... Ты же Ты знаешь, скучаю. я никогда не скучаю ни за кем. У меня нет этого Но чувства. Ты частенько меня вспоминаешь, ты скучаешь. Вот признайся. Mm -mm. Скучаешь. Не, если бы скучал, б, я бы сказал бы. Так, ну, Я же не буду обманывать. Себя не обманешь. Я могу обмануть, если ты хочешь сказать да, она тебя скучает. Я же тебя не обману. Но ну, вот все равно, натя я считаю, что твоя жизнь изменилась. Конечно, изменилась. Даже в плане моральном каком-то, вот, ты стала более свободной. Вот, ты была такая, знаешь, как сельская баба. Вот в плане того, что не тупая, не глупая, не в этом смысле. Не в том, что ты колхозница какая-то задрыпанная, нет. Но вот, просто у тебя был менталитет немножко другой. Вот, восприятие нет. юмора, отношение к жизни, отношение к сплетням, о том, что тебе скажут люди. Наверное, ты много пережила в этом смысле в Ютубе. И Дружка. ты стала сильней. Дружка. Да, вот скажи. Да. Да. Что это тебя сделало легче свободней от чужого мнения, от предрассудка, да? да? Вот скажи, Конечно. есть такое, что это сделает человека сильней, уверенней, свободней? То есть ты уже не так переживаешь то, что ты же плевать на все хотела? Но это ну, же классно, знаешь, это же свобода внутри. Знаешь, хотела плевать, но другой раз так, значит так, как затрону, все, что, ну а потом я сказала Васильевна ну, На маму глянь она да, и вообще пух пофиг. Что мама не казала, что пока приезжай. Не казала, теперь в следующий раз аж вусь. Нет, ничего, ничего не казала, ничего. Ну, теперь ты делай. Таня тоже наш с Италии приехала. А, она сюда приезжает ну, же, да? Ну, она хотела, она хотела приехать именно на Тебе, на да? а, сюда. Да. Ну, пусть а бы ней... приехала сюда, а она не... хорошая женщина. Забыла, а мне и приезжает подруга с Лондона, сама с Днепра. И приезжает сюда в Днепро в конце мая, в начале июня. Она хочет с ней встретиться, это она тебе перенесет. Это приедет сюда в тевренье. Она... А в мае? Ну, не, в начале июня или в июне. Она так подстраивает под свою коллекцию. Ну, ты хочешь приехать сюда? Ну, тогда да. То, дай, там, ну, приедешь, давай. да. Она хорошая женщина, уже надавала она торт. Она очень хорошая женщина. Она не злая, нет, вот нет у нее такого, не, ни, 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 ну, она хорошая, правда, И Женя, она, знаешь, она открытая. Она так скажет, там, подкажет что Насколько так... рецептов снимает, говорит, пусть Самуэл сделает вот мой рецепт. Да. Она не пиарится, вот нет. нет у нее такого, да, вот нет, видно, нет, что сейчас. Что... Таня Яродская, она, да, она, есть. Вот. Она снимает сугубо свою, внучок там у нее такой. Она не больна этим, Скажи, то есть она, скажет, Таня. не понимает, заточена на этом заработать. Учера мы балакали, она, кажется, маленькая. Звони папе. Звони туда. Красиво а ну давай да. до Наде. Звони. Его мама Надя. Uh -huh. И меня. Давай к Наде. Вот деревья вот эти, что посадили. Ты давай, говорила. Такие... Помнишь, мы ехали. Да, да, да. Такие... Я... Я... О, я говорю... дождь начинается. Надя, погода плачет, плачет за тобой. Ну, плачет. Плачешь. Давай вертаться за вечер. Хочешь, вернемся? Давай вертаться. Отменишь? Давай. Ну, давай завтра поедешь. Давай. давай. Ты б смогла? <laughs> Не хочешь, поедем? Дом смотри, как страшно. Ой, страшно. вот эти люди? Где они? не знаю. Я именно там вот смотрел квартиру. А, вот именно тут смотрел а квартиру, я квартиру, ребята. Я не именно не в этом пролете, чек сказать. Боже, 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 как жалко этих людей. А здесь. я не знаю, что это такое. как тут проехать? Наверное, сюда, да? <laughs> тут же, я не знаю, по знакам я не ориентируюсь, ребята. Я еду, как еду, на бумлазере. Я еду, как Бог на душу положил. Вот, я сейчас сюда встану, все сюда можно точно. Так, Спасибо тебе, зайка, за все. Это не за что. За все, за все. Спасибо, Фотик. Да. Так. Все хорошо, все нормально, все окей. А что, мы на аварийке ехали, чи А я не знаю, на чем мы ехали. Ой, так, а осторожно, они... осторожно. Я вижу, да. я вижу, сыночек, я вижу. Мою-то ладно, чужую нельзя. Ой, дождь начинается, ребята. Платье, платье. погода за Надя, платье. Не хочешь, чтобы Надя ехала и все. Может, вернемся, Может, Нет, хочешь, поедем назад? Ну, серьезно. Хочешь от меня и не приедешь, я этого. поведу. Не хочешь? Отъезжай, отъезжай. Да подожди, вот. Отойди. Сейчас при, прижмем. 咱们那不对。 А нашу него. Ну, во-первых, О, Красиво. Сейчас я дам Ребята, дождь начинается, видите. Кстати, что что люди пережили в этом доме, да, как оно бахнуло, оно же сотрясся там весь дом, оно же все там сотряслось, ракета бахнула, можете себе представить. Я не знаю, Натя, честно говоря, не помню. Надо посмотреть. Надо посмотреть. Надо посмотреть. Славянский цена с рынок. Что? Ты идешь, что ты стоишь? Я пойду. ты Надо идти. Боже, цепил. Что-что? Ты как цыган, как А, с вот этими цепями. Она нацепил, ребята, у меня

Люди гармоничные. Да, давай. До, Ой, до новых за... встреч. Да, да. До новых встреч. Так, Нема да. за Все что? Не так, не давай. давай. Падай на колени. <с Все, Надь, давай. Пока. Польку, блин. Цыганскую польку, кажется, можно ребята, все, буду ехать. Отвез Надю на вокзал. Ну, на, на маршрутку. Господи. Так, все, ребятки, пока. Хорошего дня всем.